Опс. История вещей. Стиральная машина. Жила-была одна баба. Работящая, заботливая. Стирать любила, да. А мужик ей бестолковый попался. На шарманке весь день играл, которая целых 2 мелодии знала: грустную пиано и веселую форте. А народу что надо? Зрелищ? Ну и хватало этих мелодий, чтобы скуку разогнать. И мужику на водку хватало тоже. Только бабе его все это однажды надоело. Устала она и от стирки, и от мужика своего непутевого. Засунула белье в шарманку и начала крутить. Так появилась первая стиральная машина. Под форте рубашки да просто нехорошо отстирывались, а под нежное пиано трусики с чулочками или чего поделикатнее. И хотя в современных стиральных машинах кучу режимов понапридумывали, дамы до сих пор с трепетом говорят: прокрутить бельишко. Вот такая история.